마가복음 16장 9절에서 20절 말씀입니다. Слово Божье, Евангелие от Марка, 16 глава, с 9 по 20 стихи. 마가복음 16장 9절에서 20절 말씀을 함께 И 합독하겠습니다. вместе прочитаем Евангелие от Марка, 16 глава, с 9 по 20 стихи. 예수께서 Воскреснув 안식 후 рано, 첫날 в первый 이른 день 아침에 недели, Иисус 살아나신 후 явился сперва 전에 Марии 일곱 귀신을 Магдалине, 쫓아내신 из которой изгнал 7 막달라 бесов. 마리아에게 Она пошла 먼저 и 보이시니 возвестила бывшим 마리아가 с ним 가서 плачущим и 예수와 함께 하던 рыдающим. 사람이 Но они, 슬퍼하며 услышав, что 울고 он жив, 있는 и она видела 이를 его, не 알림해 поверили. 그들은 После сего 예수께서 явился в ином 살아나셨다는 образе 것과 двум из них на 마리아에게 дороге, 보이셨다는 когда 것을 они шли в 듣고도 믿지 селение. И 아니하니라. те, возвратившись, 그 후에 그들 중 두 возвестили 사람이 прочим, 걸어서 но 시골로 им не 갈 때 поверили. 예수께서 Наконец 다른 явился 모양으로 самим 그들에게 11 나타나시사 возлежавшим 두 на 사람이 вечере и 가서 упрекал 남은 их за 제자들에게 неверие и 알리었으되 жестокосердие, 역시 что 믿지 видевшим его 아니하니라. воскресшего не 후에 열한 поверили. 제자가 И сказал им: 음식 먹을 때 идите по всему 예수께서 миру 그들에게 и проповедуйте 나타나사 그들의 Евангелие 믿음 всей 없는 твари. 것과 Кто 마음이 будет веровать 완악한 и 것을 креститься, 부딪히니 спасен будет, 이는 а кто не 자기가 будет 살아난 веровать, 것을 본 осужден 자들의 말을 будет. 믿지 Уверовавшие же 아니하니라. будут 또 이르시되 сопровождать сии 너희는 знамения. 온천하리며 Именем моим будут 만민에게 изгонять 복음을 бесов, 전파하라. будут 믿고 говорить 세례를 новыми 받는 사람은 языками, 구원을 얻을 будут 것이요 брать змей, и 믿지 если 않는 что 사람은 정죄를 смертоносное 받으리라. выпьют, не 믿는 повредит 자들에게는 이런 им, 표적이 возложат 따르리니 руки на 곧 больных, 그들이 и 내 они 이름으로 귀신을 будут 쫓아내며 здоровы. 새 방언을 И так 말하며 Господь 뱀을 после 집어올리며 беседования с 무슨 복을 ними 마실지라도 вознесся на 해를 небо 받지 и воссел 아니하며 одесную 병든 Бога. 사람에게 А 손을 они 얹은 пошли и 즉 나으리라 проповедовали 하시더라. везде 주 при 예수께서 Господнем 말씀을 마치신 содействии и 후에 하늘로 подкреплении 올려지사 слова 하나님 우편에 последующими 앉아 знамениями. Аминь. 아멘. 우리는 지난 2년 가까이 마가복음 말씀을 듣고 있습니다. И на протяжении около 2 лет мы слушаем Евангелие от Марка. 마가복음을 통하여서 예수 그리스도의 생애에 대해서 우리는 살펴보고 있습니다. Через Евангелие от Марка мы рассматриваем жизнь Иисуса Христа. 오늘 살펴볼 말씀은 예수님께서 십자가에 죽으신 이후에 있었던 일들을 살펴보고자 합니다. Сегодня мы будем рассматривать события, которые происходили после смерти Иисуса Христа. 예수님께서 죽으시고 부활하시고 하늘로 승천하신 사건입니다. Это событие, которое заключается в том, что Иисус умер, воскрес и вознесся на небеса. 먼저 예수님께서 십자가에 죽으신 후에 나타난 일들이 있습니다. И есть и события, которые произошли после смерти Иисуса Христа. 마가복음 15장 37절, 38절을 한번 살펴보겠습니다. Давайте мы сейчас найдем Евангелие от Марка, 15 глава, 37 по 38 стихи. 함께 읽겠습니다. И вместе прочитаем. Иисус же, возгласив громко, испустил дух, и завеса в храме разодралась надвое сверху донизу. 예수님께서는 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. Иисус умер на кресте. 그런데 죽으신 후에 일어난 일은 성소와 지성소 사이에 있는 휘장이 둘로 위에서부터 아래로 찢어졌다라고 말하고 있는 것입니다. После смерти Иисуса здесь сказано о том, что в храме завеса разодралась сверху донизу. 성소의 휘장은 성소와 지성소 사이에 있는 휘장입니다. Завеса в святилище – это есть завеса, которая отделяет святилище от святых святых. 지성소 안에는 대제사장이 1년에 한 번밖에 들어갈 수 없는 아주 은밀하고 주님의 임재가 있는 곳입니다. Святое святых – это очень таинственное место, и там пребывал Бог, и первосвященник мог входить в это святое святых один раз в год. 그런데 예수님이 죽으심으로 성소의 휘장이 그것이 둘로 찢어졌다는 것입니다. Но смертью Иисуса Христа эта завеса разодралась сверху донизу. 아담 이후로 하나님과 인간 사이에 막힌 담이 생겼습니다. И после греха Адама между людьми и Богом появилась стена. 바로 죄의 문제로 말미암아 우리 인간은 하나님께로 나아갈 수 없었습니다. Из-за проблемы греха человек уже не может приблизиться к Богу. 그런데 예수 그리스도께서 죄 문제를 해결해 주셨습니다. Но Иисус Христос решил эту проблему греха. 하나님과 우리 사이에 있는 막힌 담을 허물으셨습니다. И Он разрушил стену, которая отделяла нас от Бога.
이제 누구나 예수의 이름으로 하나님 앞에 나아갈 수 있는 것입니다. Это означает, что любой может именем Иисуса Христа идти к Богу. 감히 하나님의 이름을 부르지 못했는데 이제 아버지라 부르며 하나님께 나아갈 수 있게 된 것입니다. И они не могли приближаться к Богу, но сейчас могут идти к Богу, называя Его Ава Отче. 하나님께서 계획하시고 예수 그리스도께서 죽기까지 순종하심으로 다가온 은혜입니다. Это благодать Божья, то, что Бог запланировал, а Иисус, Он искупил нас ценою своей крови. 성소와 지성소 사이에는 휘장이 찢어졌다는 것은 우리에게 얼마나 큰 은혜인지 모르는 일입니다. И мы даже не можем представить, насколько это большая благодать для нас, что завеса разодралась снизу доверху в святилище. 어마어마한 은혜입니다. А это удивительное дело. 여러분, 그 은혜를 우리가 누리고 있는 것입니다. И мы, дорогие, эту благодать сейчас испытываем на себе. 이것이 하나님께서 베푸신 구속의 은혜인 줄 믿습니다. И мы верим в то, что это есть благодать Божья, искупление нас. 아멘. Аминь. 우리는 고아처럼 내버려졌지만 이제 하나님께 나아갈 수 있는 아버지라 부를 수 있는 관계가 회복된 것입니다. Мы были как сироты, но сейчас мы можем идти к Богу и называть Его Ава Отче. 이제 휘장이 찢어졌다는 것에 얼마나 큰 은혜인지 여러분 깨달아 알으시기를 소원합니다. И благословляю, чтобы вы понимали, насколько это большая благодать, что завеса разорвалась сверху донизу. 아멘. Аминь. 두 번째는 예수님이 죽으신 후에 나타난 두 번째 일은 사람들의 반응입니다. Во-вторых, есть события, которые произошли после смерти Иисуса Христа. Это реакция людей. 첫 번째 우리가 살펴볼 사람은 이방인 백부장입니다. И сейчас мы рассмотрим человека, сотника, язычника. 마가복음 15장 39절을 한번 살펴보겠습니다. Давайте мы сейчас найдем 39 стих 15 главы от Марка. 한번 И 읽겠습니다. вместе прочитаем. 예수를 Сотник, 향하여 стоявший 섰던 напротив 백부장이 него, 그 увидев, что 순재심을 он, 보고 так 이르되 возгласив и 이 사람은 спустив дух, 진실로 сказал: 하나님의 истинно 아들이었도다. человек сей был Сын Божий. 예수님이 붙잡혀 빌라도에게 재판을 받을 때부터 예수님에게 가장 가까이 있던 사람은 제자들이 아닙니다. С того момента, как схватили Иисуса и повели на суд Понтию Пилату, рядом с ними находились не ученики. 제자들은 예수님이 붙잡힐 때 다 도망갔습니다. А ученики, когда схватили Иисуса, они все убежали. 제자들은 예수님께서 인기가 많을 때만 가장 가까이에 있었습니다. А ученики находились вместе с Иисусом только тогда, когда Он был очень популярным. 예수님께서 붙잡히고 고난받으시고 죽으시는 자리에는 제자들이 없었습니다. А учеников не было в том месте, когда схватили Иисуса, когда Он страдал, когда Он умер на кресте. 그런데 예수님의 고난과 십자가의 죽음에 가장 가까이 있던 사람이 있습니다. Но был человек, который находился рядом с Иисусом, когда Его схватили, когда Он страдал и когда Он умер. 그 사람은 이방인 백부장입니다. Это сотник-язычник. 예수님께서 빌라도에게 재판을 받을 때부터 함께 있었습니다. И он находился вместе с Иисусом, когда Его схватили, повели на суд Понтию Пилату. 예수님이 무엇을 말하고 어떻게 고난을 받으시는지 옆에서 다 보고 들었던 것입니다. Он находился рядом, он слышал, что говорил Иисус и как Он страдал. 특별히 예수님께서 십자가에 못 박혀서 약 6시간을 매달려 있었습니다. И когда Иисус распяли, Он висел 6 часов. 그때 예수님께서 7마디의 말씀을 하셨습니다. И когда Он находился на кресте, были слова, которые Он произнес, и их было 7. 첫 번째는 아버지 저들을 용서하여 주옵소서. 저들은 자기들이 하는 것을 알지 못합니다. 라는 것입니다. Во-первых, Он сказал: Боже, прости их, ибо они не ведают, что делают. 예수님의 십자가에 못 박고 그렇게 했던 자들을 사하여 주는 예수님의 첫 번째 소리입니다. И это слово Иисуса Христа, которое было сказано на кресте, именно по отношению к тем, которые Его распинали. 두 번째는 오늘 네가 나와 함께 나거리 있으리라 라는 말씀을 하셨습니다. И следующее, второе слово: «Истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю».
예수님께 십자가에 못 박혔을 때 좌편과 우편의 강도들도 십자가에 달렸습니다. Когда распинали Иисуса Христа на кресте, висели по обе стороны, по правую и левую, разбойники. 둘 중에 한 강도는 네가 하나님의 아들이면 우리를 구원해봐라 라고 조롱했습니다. Один из разбойников насмехался над Иисусом и говорил: если ты сын Божий, сойди с креста. 또 다른 편에 있던 강도는 그런 말 하지 마라. 이분은 아무 죄가 없다 라고 말했습니다. А второй разбойник сказал: ты не говори такие слова, потому что он без греха ничего плохого не сделал. 그리고 그 강도는 주님, 나를 기억해달라고 주님이 죽으시고 나를 기억해달라고 부탁했습니다. И этот разбойник попросил Иисуса, чтобы он вспомнил его. 그때 예수님께서 네가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라 라고 축복의 말씀을 하신 И 것입니다. тогда Иисус произнес благословенные слова этому разбойнику и сказал: ныне же будешь со мною в раю. 세 번째는 여자여 보소서 아들이니라 보라 내 어머니라 말씀했습니다. В-третьих, он сказал: жена, се сын твой, се матерь твоя. 예수님의 제자 중에 가장 어린 제자 요한에게 예수님의 친모, 육신의 모친을 부탁하는 말을 한 것입니다. И он сказал эти слова, обращаясь к самому молодому ученику Иоанну, и сказал, чтобы он позаботился о матери своей. 네 번째는 내가 목마르다라는 외침이었습니다. И в-четвертых, он сказал: жажду. 여러분 십자가에 6시간이나 매달리고 있을 때 얼마나 갈증이 나겠습니까? И, конечно, как он жаждал, как он хотел пить, когда 6 часов висел на кресте. 전날부터 고난받으시고 채찍맞으시고 피 흘리신 그 고난이 나중에 목이 말라서 목이 마르다 외쳤습니다. Его предали, его били плетью, и в конце концов жаждал он. 그리고 다섯 번째는 다 이루었다라는 외침이었습니다. И в-пятых, он сказал: все совершилось. 예수님께서는 이 땅에 오시어서 많은 하나님 나라를 가르치고 선포하고 고치셨습니다. Иисус Христос, придя на эту землю, проповедовал Царство Божье, Он исцелял многих людей. 그리고 예수님의 마지막 사역인 십자가에서 죽으시는 사역으로 다 이루었다라는 고백의 외침입니다. И последняя миссия Его была умереть на кресте. И когда это произошло, Он сказал: все совершилось. 그리고 여섯 번째는 아버지 내 영혼을 아버지 손에 맡깁니다. 아버지께 맡깁니다는 외침이었습니다. И в-шестых, Он сказал: Отче, в руки Твои предаю дух мой. 당신의 죽으심을 하나님께 맡겼던 외침이었습니다. Это есть провозглашение, что Он себя возлагает на Бога. 마지막 예수님의 외침은 엘리 엘리 라마 사박단입니다. И последнюю фразу Он произнес: «Или, или, лама савахваним». 나의 하나님 어찌하여 나를 버리시나이까 라는 외침으로 숨을 거두셨습니다. То есть: Боже мой, для чего Ты меня оставил? Сказав эти слова, Он испустил дух. 이러한 모든 것을 들은 그리고 이것을 본 백부장은 예수님이 죽으신 후에 뭐라고 고백합니까? И когда сотник услышал все эти слова, в конце, что же он сказал? 이 사람은 진실로 하나님의 아들이었다라고 고백합니다. И он сказал: истинно, человек, сын, был сын Божий. 백부장은 예수님을 믿는 사람이 아니었습니다. И сотник, язычник, он не верил в Иисуса. 하지만 예수님이 고난당하시고 십자가에서 죽으시는 그 사건과 그리고 고백하는 그 고백에 하나님의 아들이었음을 인정하는 고백을 한 것입니다. Но когда он все посмотрел и услышал, в конце сказал вот такие слова, что Иисус есть Сын Божий. 그는 예수님의 고난과 죽음을 가장 가까이에서 보면서 하나님의 아들이라고 고백하게 된 것입니다. И он находился рядом с Иисусом, и видел все, и все его страдания, смерть на кресте, и в конце сказал, что Иисус Сын Божий. 여러분 생각해 보십시오. Дорогие, давайте мы подумаем. 이방인 백부장이 신의 아들 하나님의 아들이라고 고백한 것이 예수님의 가장 비참한 때를 보고
고백한 것입니다. И вот этот сотник, язычник, он видел всю печаль, всю скорбь, что происходило с Иисусом, и в конце произнес эти слова, что Иисус Сын Божий. 하나님의 아들이면 영광스러운 모습을 보고 와 하나님의 아들이다라고 고백할 것입니다. И можно сказать, что Иисус Сын Божий, если бы увидели Его во всей славе. 그런데 백부장은 인간으로서 가장 비참한 죽음을 당한 예수, 영광이라고는 조금도 없는 그 예수를 보고 하나님의 아들, 신의 아들이라고 말하는 것입니다. Но этот сотник, он сказал, что Иисус Сын Божий именно тогда, когда он находился в таком плачевном состоянии. 반면에 예수님의 제자들은 예수님의 영광을 바라고 따라다녔습니다. С другой стороны, ученики, они следовали за славой Иисуса Христа. 예수님이 영광스러운 모습으로 영광스러운 위에 자리에 앉을 것을 기대하고 따랐습니다. И они следовали за Иисусом, ожидая, что будут находиться на славном месте Иисуса Христа. 제자들은 예수님이 영광스러운 모습을 볼 때마다 하나님의 아들이라고 말하였습니다. И ученики, когда видели славное место Иисуса Христа, и они говорили, Иисус Сын Божий. 하지만 예수님이 붙잡히고 고난당하시고 죽으시는 그 장면에는 제자들이 없습니다. Но учеников не было на месте, когда схватили Иисуса, когда Он страдал и когда умер на кресте. 제자들이 꿈꾼 것은 영광스러운 예수님이었습니다. И для учеников нужно было, чтобы Иисус, Он был прославленным. 비참한 예수를 보고 그들은 하나님의 아들이라고 외치지 아니하고 도망갔습니다. Но когда они увидели Иисуса Христа в таком состоянии плачевном, они даже не стали говорить о Нем как о Сыне Божьем, а просто убежали. 여러분, 백부장이 예수님이 십자가에 박혀 죽으신 인간으로서 가장 비참한 죽음 가운데 이르렀던 그 예수를 보고 하나님의 아들이라고 고백했다는 것을 기억하시기 바랍니다. Но запомните, что сотник, язычник сказал об Иисусе Христе, что Он есть Сын Божий, глядя на Него, когда Он страдал, когда Он умер на кресте. 예수님을 따른다는 것은 영광된 길만이 아닌 고난의 길도 함께 가는 것입니다. Следовать за Иисусом не означает, чтобы мы следовали только за славой, но еще мы должны следовать за страданиями. 영광스러운 길만이 제자의 길이 아닙니다. И не только славный путь является путем учеников. 고난의 길도 주님의 길입니다. И даже пути страдания, они являются путями Господа. 이방인 백부장의 고백은 그래서 가치가 있는 고백인 것입니다. И поэтому признание сотника-язычника является очень ценным. 그래서 백부장의 고백이 위대한 것입니다. И поэтому признание сотника-язычника является великим. 두 번째 우리가 살펴본 사람은 아리마대 사람 요셉입니다. Во-вторых, мы должны посмотреть на человека по имени Иосиф из Аримафеи. 마가복음 15장 42절에서 49절 말씀입니다. Это с 42 по 49 стихи 15 главы от Марка. 같이 읽겠습니다. И давайте вместе прочитаем. И как 이날은 уже настал 준비일곱 вечер, 안식일 потому что 전날이므로 была пятница, 저물었을 то есть 때 день перед 아리마대 사람 субботою. 요셉이 Пришел 와서 Иосиф 단골이 из 빌라도에게 Аримафеи, 예수의 знаменитый 시체를 член 달라 하니 совета, 이 который 사람은 и сам ожидал 존경받는 Царствия 공예원이요 Божия, осмелился 하나님의 나라를 войти к 기다리는 Пилату и 자라. просил тело 빌라도는 Иисусова. 예수께서 Пилат 벌써 удивился, 죽었을까 что он 하고 уже умер, 이상 и, 여겨 призвав 백부장을 сотника, 불러 спросил 죽은 지가 его, 오래냐 давно ли 묻고 умер. И 백부장이 узнав от 알아본 сотника, 후에 отдал тело 요셉에게 Иосифу, 시체를 он, купив 내어주니라. песчаницу и сняв 요셉이 его, 세마포를 обвил 싸서 песчаницею и 예수를 положил его 내려다가 во гробе, 그것으로 싸서 который был 바위 высечен в 속에 скале, 판 무덤에 и привалил 넣어두고 камень к 돌을 двери 굴려 гроба. 무덤문에 놓음에 Мария же 막달라 Магдалина и 마리아와 Мария 요새 и 어머니 Иосифа 마리아가 смотрели, 예수 둔 곳을 где его 보더라. полагали. 예수님은 오전 9시에 십자가에 못 박히셨습니다. И был распят Иисус Христос утром в 9 часов. 그리고 12시가 되었을 때 온통 하늘이 어둠으로 가득했습니다. А когда настало 12 часов дня, тьма покрыла землю.
그리고 오후 3시 15시에 예수님이 숨을 거두셨습니다. И в 15 часов дня Иисус испустил дух. 예수님께서는 십자가에서 6시간 매달려 있다가 돌아가신 것입니다. Иисус висел на кресте 6 часов и умер. 유대인들은 나무에 달린 자가 가장 수치스러운 죽음으로 매우 싫어했습니다. Иудеи считали, что виселица – это самая позорная смерть, и не желали этой смерти. 신명기 21장 22절에서 23절에 의하면 매달려 죽은 자의 경우 밤이 오기 전에 매장하도록 규정하고 있습니다. И в 21 главе в Второзаконии сказано, чтобы сняли тело до наступления темноты. 오후 3시에 돌아가셨는데 밤이 오려면 3시간밖에 남지 않았습니다. Если Иисус умер в 15 часов, то 18 часов уже наступает вечер, и поэтому очень короткое время оставалось. 오후 6시부터 안식일이 시작이 됩니다. Потому что с 6 часов вечера уже наступала суббота. 이 짧은 3시간 안에 아리마대 사람 요셉은 빌라도에게 예수님의 시신을 달라고 요구합니다. И за это короткое время, 3 часа было, Иосиф из Арифмафеи обратился к Понтию Пилату и попросил тело Иисуса Христа. 그리고 자기의 가족묘로 사용하려고 판 무덤에 예수님의 시신을 안치했습니다. И положил тело Иисуса Христа в своей гробнице. 그런데 그 무덤은 아직도 아무도 한 번도 시신을 놓은 적이 없는, 사용하지 않은 빈 무덤이었습니다. И это была пустая гробница, она еще ни разу не была использована им. 근데 여러분, 여기에서 아리마대 사람 요셉이 시신을 요구한 것은 대단히 놀라운 것입니다. И то, что Иосиф из Аримафеи попросил тело Иисуса, это уже является великим поступком. 대단한 용기가 필요합니다. Потому что здесь нужно мужество сильное. 왜냐하면 예수님이 죽을 죄를 저질렀다고 십자가에 못 박게 처형한 시신입니다. Потому что и именно Иисус, Он был приговорен к смерти. 그 시신을 달라고 하는 것은 죽을 죄를 진 사람을 옹호하는 것입니다. И если Он попросил тело Иисуса Христа, это означает, что Он пренебрег даже опасностью. 더군다나 아리마대 사람 요셉은 높은 신분의 사람입니다. Иосиф из Аримафеи, он был человеком высокого положения. 사회적으로 높은 지위에 있는 사람입니다. То есть он имел высокий пост. 그런데 시신을 달라고 하는 것은 자기가 예수님의 제자라는 걸 드러내는 것입니다. Если этот человек, имея высокий пост, попросил тело Иисуса Христа, означает, что он открывается всем как ученик Иисуса Христа. 사실 아리마대 사람 요셉은 예수님의 숨어있는 제자였습니다. На самом деле Иосиф из Аримафеи был человеком, который тайно верил в Иисуса. 몰래 예수님을 믿었던 사람입니다. То есть он верил в Иисуса Христа, чтобы никто не знал об этом. 사회적인 손해를, 불이익을 당하지 않기 위해서 몰래 예수님을 믿었던 제자입니다. И чтобы ему не быть раскрытым, так как имел высокий пост, он тайно верил в Иисуса. 그런데 갑자기 예수님이 죽고 나서 내가 예수님의 제자다라고 외치는 것처럼 시신을 달라고 하는 것입니다. И неожиданно, когда умер Иисус Христос, он попросил тело Иисуса Христа, открыто говоря, что он является учеником Иисуса. 은밀하게 예수님을 믿을 때는 사회적 손해를 안 봐도 됩니다. И когда он тайно верил в Иисуса Христа, социально он был как бы прикрытым. 그런데 처형당한 예수의 제자라고 드러내놓고 시신을 달라고 할 때는 그가 위험해질 수도 있습니다. Но опасность могла бы последовать за ним, когда попросил тело Иисуса Христа, приговоренного к смерти. 그래서 아리마대 사람 요셉은 대단한 용기를 가지고 시신을 내게 달라고 요구한 것입니다. И поэтому Иосиф из Аримафеи, он мужественно, смело шел просить тело Иисуса. 아리마대 사람 요셉에게 그러한 용기가 왜 생겼습니까? Но откуда же появилось такое мужество у Иосифа из Аримафеи? 몰래 숨어서 믿어도 되는데 왜 담대하게 예수를 믿는다고 드러내놓고 예수를 믿는 것을
행한 것입니까? Он мог продолжать и тайно верить в Иисуса Христа, но здесь открыто говорит всем, что он, ученик Иисуса, верит в Иисуса. 그건 예수님의 죽음과 관계가 됩니다. И здесь и имеется связь со смертью Иисуса Христа. 예수님은 왜 죽으셨습니까? Почему Иисус умер? 예수님은 아무런 죄도 짓지 않았습니다. Иисус не совершил ни одного греха. 예수님이 죽으신 이유는 우리의 죄를 대신 짊어지고 대신 죽으신 것입니다. Иисус умер, чтобы взять на себя все наши грехи и умереть вместо нас. 아리마대 사람 요셉을 보니까 예수님의 죽음은 나 때문에 죽은 거라는 것을 믿었던 것입니다. Иосиф из Аримафеи, когда умер Иисус на кресте, понял, что он умер ради него. 그런데 예수님이 죽음을 피하거나 도망하지 않았습니다. Но он не стал убегать, избегать смерти Иисуса и убегать. 예수님이 죽음 앞에서 부끄러워하지도 아니고 두려워하지도 않았습니다. И он не побоялся перед смертью Иисуса Христа и не стыдился этого. 예수님의 죽음은 나 때문이다라고 고백하는 것입니다. И он исповедовал о том, что Иисус умер именно за него. 나의 죄 때문에 죽으셨다라는 것을 아리마대 사람 요셉은 믿었던 것입니다. И Иосиф из Аримафеи понял и поверил в то, что Иисус умер ради его греха. 그래서 더 이상 숨어서 예수를 믿지 않았습니다. И поэтому он уже не стал тайно верить в Иисуса. 예수님도 당당하게 죽음의 길을 갔듯이 나도 당당하게 예수 믿는다는 것을 드러내야겠다라고 말한 것입니다. И когда он увидел, как Иисус достойно шел на смерть, и он тоже говорит всем, что я достойно буду верить в Иисуса. 오늘날 우리는 예수님을 어떻게 믿습니까? Сегодня, как мы верим в Иисуса? 숨어서 몰래 믿습니까? Может быть, мы тоже тайно верим в Иисуса? 아니면 드러내놓고 예수 믿는다는 것을 드러내놓고 있는 것입니까? Или мы открыто говорим, что верим в Иисуса? 아리마대 사람 요셉은 더 이상 자기 때문에 죽은 예수를 숨어서 믿지 않기로 결정했습니다. И Иосиф из Аримафеи принял решение, что он уже не будет тайно верить в Иисуса Христа, который умер за него же. 세상에서 손해보더라도 예수 믿는다는 걸 담대하게 나타내 보인 것입니다. Даже если ему невыгодно будет в обществе, в социальном обществе, он все равно идет и говорит всем, что верит в Иисуса. 예수님이 죽은 이후에 아리마대 사람 요셉은 더 이상 숨어 믿지 않고 당당하게 예수 믿는 것을 드러내 놓았습니다. После смерти Иисуса Христа теперь уже Иосиф из Аримафеи не верит в Иисуса тайно, а открыто говорит всем, что он вместе с Иисусом. 예수 믿는다는 거에 손해가 본다 할지라도 부끄러워하지 않는 믿음이 된 것입니다. И у него появилась вера, что будет открыто верить в Иисуса Христа, не будет уже прятаться, несмотря на плохие последствия. 저와 여러분들에게 이러한 믿음의 고백이 있기를 소원합니다. И благословляю, чтобы у нас с вами было именно такое признание. 예수 믿으면서 손해본다라고 생각해서 부끄러워서 숨어서 믿는 태도가 되지 말고 이제 당당하게 예수 믿는 것을 드러내놓고 믿는 저와 여러분 되기를 소원합니다. И благословляю, чтобы мы могли уже открыто, достойно верить в Иисуса Христа и не были теми, которые из-за невыгодного положения тайно верили в Иисуса. 아멘. Аминь. 세 번째는 우리가 주목해야 할 사람들이 여인들입니다. В-третьих, есть те женщины, на которых мы должны особо обратить внимание. 여러분 15장 40절 41절에 보면 이러한 말씀이 있습니다. В 40 и 41 стихах 15 главы есть такие слова. 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으시는 것을 멀리서 바라보는 여자들이 있었다라고 말합니다. Сказано о том, что были женщины, которые издали смотрели на Иисуса Христа, которого распяли. 이들은 예수께서 갈릴리에 계실 때 따르고 섬겼던 자들입니다. Эти женщины, они, начиная с Галилеи, шли за Иисусом и служили Ему. 이 여자들은 예수와 함께 예루살렘에 올라왔던 여자들입니다. Эти женщины, которые даже вместе с Иисусом пришли в Иерусалим. 여러분, 예수님의 제자들이
누구입니까? Тогда кто же является учениками Иисуса Христа? 남자 제자 12명이 있습니다. Есть 12 мужчин-учеников. 또 70명의 남자 제자들이 또 있습니다. Также есть еще 70 учеников Иисуса мужчин. 그들은 돌출식자셔서 전도 여행도 갔던 사람들입니다. Это люди, которые даже были в миссионерском путешествии. 그런데 그 무리에 들어가지 않은 다른 제자들도 있었습니다. Но также были другие ученики, которые не входили в число этих учеников. 그들은 바로 여인들입니다. Это были женщины. 당시에 여자들은 제자의 무리에 끼지 못했습니다. И в то время вот женщины не могли входить в число учеников. 그 여인들은 예수님을 수종드는 일에만 힘썼습니다. Женщины, они просто служили Иисусу. 마리아와 마르다를 들어본 적 있습니까? Может быть, вы слышали о Марии Магдалине? 마리아는 예수님의 말씀을 귀 기울였던 사람입니다. И Мария – это женщина, которая все время слушала Иисуса. 그들도 예수님의 제자이지만 제자라고 부르지 않았습니다. И они также были учениками Иисуса, но их не называли учениками. 예수님을 수종드는 역할만 감당했습니다. Просто они были ответственными, чтобы служить Иисусу. 그들은 갈릴리에서부터 예루살렘까지 따랐으며 십자가의 죽음까지 목격했습니다. И они шли за Иисусом из Галилеи в Иерусалим и даже были свидетелями смерти на кресте Иисуса. 뿐만 아니라 15장 47절을 보면 아리마대 사람 요셉이 예수님의 시신을 무덤에 안치한 후 돌을 굴려 무덤에 놓을 때 그것을 목격한 이들이 바로 여인들이다라고 말하고 있습니다. И в 47 стихе 15 главы сказано, что именно эти женщины, они видели, как Иосиф из Аримафеи положил в свою гробницу тело Иисуса Христа. 여인들은 지금 예수님의 고난의 장소나 죽음의 장소나 장례 장소에 계속 있었습니다. Эти женщины, они находились на месте страданий Иисуса, на месте Его смерти и на месте воскресения. 남자 제자들은 없습니다. Учеников мужчин не было там, 다 도망가고 없습니다. потому что они все убежали. 그런데 여자 제자들은 죽으심이나 고난의 장소나 장례 장소에 계속 있었습니다. Именно женщины, они всегда находились на месте страданий Иисуса, на месте смерти и на месте воскресения. 16장 1절에서 8절 말씀 한번 보겠습니다. Давайте мы посмотрим с 1 по 8 стихи 16 главы от Марка. 16 глава. 안식구 с 첫날 1. 예수님이 부활한 현장입니다. И это есть событие, которое произошло в первый день воскресения Иисуса. 이 여인들은 안식일이 지나자마자 예수님의 장례를 치르기 위해서 사두었던 향품을 가지고 무덤으로 강하고 있습니다. И в первый день после субботы и смерти Иисуса Христа эти женщины взяли ароматы для погребения Иисуса Христа. 새벽 해돋을 때 무덤을 향했습니다. И рано утром на рассвете они подошли к гробнице. 3절 말씀 보겠습니다. Давайте мы посмотрим на 3 стих. 예, 3절, 4절 말씀 함께 읽겠습니다. И вместе прочитаем 3 и 4 стихи. 서로 говорят 말하되 между 누가 собою, 우리를 кто 위하여 отвалит 무덤문에서 нам 돌을 камень от 굴려 двери 주리오 гроба. 하더니 И 눈을 взглянув, 들어 видят, 본즉 что камень 벌써 돌이 отвален, 굴려져 а он 있는데 был 그 돌이 весьма 힘이 크더라. велик. 여인들이 예수님의 무덤에 갔습니다. Женщины, они подошли к гробнице Иисуса. 예수님의 시신에 향품을 발라주기 위해서 갔습니다. И они пошли для того, чтобы помазать ароматами тело Иисуса. 남자 제자들이 온 게 아닙니다. Это не мужчины-ученики пришли. 그 여인들이 갔는데 무덤에 예수님이 없습니다. Когда женщины подошли к гробнице, они увидели, что камень отвален и нет тела Иисуса. 우리 5절부터 6절 말씀 읽겠습니다. Давайте прочитаем с 5 по 6 стихи. 무덤에 Войдя во 들어가서 гроб, 흰 옷을 увидели 입은 한 юношу, 청년이 сидящего на 우편에 앉은 правой 것을 стороне, 보고 놀라매 облеченного в 청년이 белую 이르되 одежду, и 놀라지 말라 ужаснулись. 너희가 십자가에 Он 못 же говорит им: 박히신 не 예수 ужасайтесь, 나사렛 Иисуса 예수를 ищите 찾는구나. Назарянина, 그가 распятого, 살아나셨고 Он 여기 воскрес, 계시지 Его нет здесь, 아니하니라. вот место, 보라 그를 где Он 두었던 был 곳이니라. положен. 예수님은 부활하셨습니다. Иисус воскрес. 죽으신 후에 부활하셨습니다. После смерти Он воскрес. 부활의 첫 번째 목격자는
제자들이 아닙니다. И не ученики Иисуса увидели воскресшего Иисуса первыми. 제자들의 축에 끼지도 못한 여인들이 그것을 목격했던 것입니다. А именно женщины, которые даже не входили в число учеников, они были свидетелями воскресшего Иисуса. 7절, 8절 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем 7 и 8 стихи. 가서 Но 그의 идите, скажите 제자들과 베드로에게 ученикам его и 이르기를 Петру, 예수께서 что 너희보다 он 먼저 предваряет 갈릴리로 вас в 가시나니 Галилее. Там 전에 его 너희에게 увидите, как 말씀하신 он 대로 сказал 너희가 вам. 거기서 И 배우리라 выйдя, 하라 побежали 하신지라. от гроба, 여자들이 их объял 몹시 놀라 трепет и 떨며 ужас, и 나와 никому 무덤에서 ничего 도망하고 не сказали, 무서워하며 потому что 아무에게도 боялись. 아무 말도 하지 못하더라. 이 여인들은 예수님의 부활을 목격하고 예수님의 사람들에게 달려갔습니다. Эти женщины, они были свидетелями воскресшего Иисуса и побежали к людям. 그리고 그들에게 예수님이 부활했다는 것을 말합니다. И они стали говорить, что Иисус воскрес. 여러분 9절부터 11절까지 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем вместе с 9 по 11 стихи. Воскреснув рано в 예수께서 первый день 안식구 첫날 недели, 이른 Иисус 아침에 явился 살아나신 후에 сперва 전에 Марии 7 귀신을 Магдалине, 쫓아내어 из 주신 которой 막달라 изгнал 7 마리아가에게 먼저 бесов. 보이고 Она пошла и 마리아가 возвестила 가서 бывшим с 예수와 ним 함께하던 плачущим 사람이 и 슬퍼 울고 рыдающим. 있는 중에 이 Но 일을 они, 알매 услышав, что 그들은 он жив, 예수께서 и она 살아나셨다는 видела 것을 마리아에게 его, 보이셨다는 не 것을 듣고도 поверили. 믿지 아니하냐. 예수님의 남자 제자들이 모여 있습니다. И там собрались ученики-мужчины. 그들은 예수님의 죽음의 목적, 죽음의 그 현장도 가지 않았고 숨었던 자들입니다. Это есть мужчины-ученики, которые не находились на месте страданий Иисуса, на месте смерти, а просто спрятались в одном месте. 부활을 목격한 막달라 마리아와 여인들은 예수님이 부활했습니다. 내가 목격했습니다라고 외쳤습니다. А Мария Магдалина и женщины, которые видели Иисуса страдающего, видели воскресшего, они сказали: Иисус воскрес. 남자 제자들이 믿었습니까? А мужчины, ученики, они поверили? 안 믿었습니다. Они не поверили. 믿지 않았다라고 말하고 있습니다. Сказано, что они не поверили. 12절, 13절 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем 12 и 13 стихи. 그 После 후에 всего 그들 중 두 явился 사람이 в ином образе 걸어서 двум из 시골로 них 갈 때 на дороге, 예수께서 다른 когда 모양으로 они 그들에게 шли в 나타나시니 селение, 두 사람이 и 가서 те, 남은 제자들에게 возвратившись, 알리되 возвестили 역시 прочим, 믿지 но 아니하냐. им не поверили. 남자 제자들은 또 여전히 믿지 않았습니다. И здесь мы видим мужчин, которые не поверили словам женщин. 여러분 14절 한 번 더 읽겠습니다. И давайте мы прочитаем 14 стих. 그 Наконец 후에 열한 явился 제자가 самим 음식 먹을 때 11 예수께서 그들에게 возлежавшим на 나타나사 вечере и 그들의 упрекал их 믿음 в 없는 неверии 것과 и 마음이 완악한 걸 жестокости, 꾸짖으시니 что видевшим 이는 его 자기가 살아나는 것을 воскресшего 본 자들의 말을 не 믿지 поверили. 아니하더라. 예수님이 부활한 것을 목격한 여인들이 있습니다. И есть женщины, которые были свидетелями воскресшего Иисуса. 예수님의 고난의 현장에, 죽음의 현장에, 장례 현장에, 부활의 현장에 여인들이 있었습니다. И были женщины, которые находились на месте страданий Иисуса, на месте Его смерти, также погребения и воскресения Иисуса Христа. 그런데 여인들은 열심히 보고 남자 제자들에게 내가 예수님의 부활을 목격했다고 증언합니다. И женщины, которые все это видели, они мужчинам сказали, что Иисус Христос воскрес. 하지만 그들은 믿지 않았습니다. Но мужчины эти не поверили. 성경에 등장하는 여인들은 단순한 여인들이 아닙니다. В Библии женщины – это не просто женщины. 예수님의 제자 여인들입니다. Это ученики Иисуса Христа. 비록 세상에서는 알아주지 않는 소외된 여인이라 할지라도 우리 주님을 따르는 데는 전혀 문제가 되지 않습니다. Может быть, эти женщины, они были социально непризнанными в обществе, они как бы находились на краю пропасти, но следовать за Иисусом для них не составляло никакой проблемы. 그 여인들은 예수님의 고난의 현장에 있었고 죽음의 현장에 있었고 부활의 현장에 있었던 자들입니다. Это женщины, которые находились на месте страданий Иисуса, на месте смерти и на месте воскресения Иисуса. 진정한 제자의 권한은 사회적이나 법적인 자격에서 보증되지 않습니다. И истинность ученика это не гарантируется какими-то социальными или юридическими ценностями. 예수님을 향한 변함없는 충성심,
단 한 가지 기준에 부여되는 것입니다. И есть только один стандарт – быть верным Иисусу Христу. 여자라고 제자가 아니다라고 그렇게 하찮게 취급했던 시절은 이제 끝났습니다. И уже закончилось то время, когда не признавали и женщин как учеников Иисуса. 저는 제자의 무리 중 하나가 바로 여자 제자의 무리라고 생각합니다. Я считаю, что именно в группе учеников были женщины. 오늘날 여자 제자들이 이 교회에 있다고 여겨집니다. И я считаю, что в этой церкви есть и ученики женщины. 남자만이 주님의 제자가 아니라 여자도 주님의 제자가 될 수 있다는 것입니다. Это говорится о том, что не только мужчины могут быть учениками Иисуса, но и женщины также могут учениками. 우리 모두 예수님에 대한 변함없는 충성심으로 주님의 제자의 길을 걸어가시기를 소원합니다. Благословляю, чтобы мы всегда могли идти по пути Господа, находясь в истинном положении учеников, и чтобы мы были верными. 아멘. Аминь. 우리 옆 사람에게 얘기합시다. Давайте мы скажем друг другу. 당신은 주님의 제자입니다. Вы являетесь учеником Иисуса. 나이에 많고 적음이 아닙니다. И это не зависит от того, мал или большой. 신분이 높고 낮음의 문제가 아닙니다. И не зависит от того, я богатый или там бедный, или я имею высокое положение, или низкое положение. 남자냐 여자냐가 중요하지 않습니다. Это не важно, что ты мужчина или женщина. 예수님을 향한 변함없는 충성심 하나면 됩니다. И есть только один стандарт, чтобы мы были неизменными, верными Иисусу Христу. 이 변함없는 충성심이 저와 여러분 가운데 가득하기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа благословляю, чтобы у нас у всех была неизменная верность Иисусу. 아멘. Аминь. 끝으로 주님이 부활하셨다는 증언을 제자들은 어떻게 받아들입니까? Наконец, как же ученики Иисуса восприняли, что Христос воскрес? 그들은 예수님의 부활한 것을 목격했다는 말도 듣지 않았습니다. Они даже не стали слушать свидетельство того, что Иисус Христос воскрес. 믿지 않았습니다. Они не поверили в это. 예수님께서 그들에게 찾아오셔서 말씀합니다. Иисус пришел к ним и стал говорить с ними. 11 제자가 음식을 먹을 때 예수님께서 그들에게 나타나십니다. И когда ученики ели, Иисус явился им 그리고 그들에게 꾸짖습니다. и стал упрекать их. 믿음이 없는 것과 완악한 것을 꾸짖었습니다. И он, упрекая, говорил, что вы не имеете веры и являетесь жестокими. 예수님을 부활한 것을 본 사람의 말도 듣지 않고 믿지 않은 그들을 꾸짖고 완악한 자들이라고 말한 것입니다. И он сказал ученикам, которые и не видели, и не поверили, что Иисус воскрес, что они являются жестокосердечными и неверными. 여러분 예수님 부활하셨습니까? 안 하셨습니까? 여러분 예수님 부활하셨습니까? 안 하셨습니까? Но, дорогие, Иисус воскрес или нет? 여러분 예수님 부활하셨다는 걸 믿습니까? Верите, что Иисус воскрес? 그런데 처음에 제자들은 믿지 못했습니다. Но вначале ученики не поверили в это. 이방인 백부장은 예수님의 고난과 죽음을 목격하고 예수님을 하나님의 아들이라고 고백했습니다. Сотник-язычник, он находился вместе с Иисусом, когда он страдал, когда он умер, и признался, что Иисус является Сыном Божьим. 아리마대 사람 요셉은 몰래 예수님을 믿다가 예수님이 죽으신 후에 드러내놓고 예수님을 믿고 따랐습니다. Иосиф из Аримафеи, он вначале тайно верил в Иисуса Христа, но после смерти Иисуса он уже открыто стал верить в Него. 여인들은 제자라는 인정을 받지 못했습니다. Женщины, они не были признаны как ученики Иисуса. 하지만 변함없는 충성심으로 예수님을 믿고 따랐고 충성했습니다. Но неизменной верностью они последовали за Иисусом и были до конца с Ним. 하지만 3년간 예수님을 따랐던 남자 제자들은 어떻습니까? Но что же было с этими учениками, которые на протяжении 3 лет ходили вместе с Иисусом? 주님의 제자라고 늘 인정받았던
그 영광의 자리에 있던 남자 제자들은 어떻게 받아들였습니까? И как же восприняли ученики Иисуса, которые находились на месте славы, которые были вместе с Иисусом? 예수님이 붙잡힐 때 예수님을 배신하고 도망했습니다. Когда схватили Иисуса, они предали Его и все убежали. 어떤 제자는 배반하여 팔았습니다. А какой-то ученик предал Иисуса и продал Его. 어떤 제자는 예수님을 모른다고 3번이나 부인하고 저주했습니다. А какой-то ученик трижды отрекся от Иисуса, даже проклял Его и сказал, что я Его не знаю. 예수님이 죽으신 후에는 예수님이 부활했다는 증인들의 말을 듣고도 믿지 않았습니다. После смерти Иисуса Христа, даже услышав от людей, что Он воскрес, не поверили. 그렇다면 이 남자 제자들은 제자들에서 제명돼야 되는 거 아닙니까? И вот этих учеников, надо, наверное, их от вот этой группы, 더 이상 예수님의 제자가 되지 못하는 거 아닙니까? от группы учеников их нужно вычистить, и чтобы они уже не стали учениками Иисуса. 우리 주님은 그렇게 믿음 없고 완악한 것을 꾸짖으면서도 그런 제자마저 버리지 않으셨습니다. Но Иисус, наш Господь, несмотря на то, что упрекал их за жестокосердие, не оставил их. 그들에게 사명을 부여해 주었습니다. И Он наделил их миссией. 여러분 15절 말씀을 함께 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем 15 стих. 또 «И сказал им, 이르시되 идите 너희는 по всему 온 миру 천하에 и 다니며 проповедуйте 만민에게 Евангелие 복음을 всей 전파하라. твари». 형편없는 제자였습니다. То есть они стали вот такими ужасными учениками. 영광된 자리만 꿈꾸며 예수님을 따랐습니다. И они думали только о месте славы и следовали за Иисусом. 예수님 있다가도 내가 손해볼 것 같으면 예수님 버리고 도망갔습니다. И даже веря в Иисуса Христа, и будет это как невыгодно будет для них, они оставляли Иисуса и все убежали. 저와 여러분 같지 않습니까? А мы с вами не такие ли? 영광의 자리만 꿈꾸고 Может быть, мы думаем только лишь о месте славы? 가기 싫은 것은 가지 않으려고 하는 Если мы не хотим туда идти, стараемся всеми силами не идти. 그런 제자의 모습들 아닙니까? Может быть, у нас тоже есть такой образ учеников. 이 예수님의 제자, 이 남자 제자들의 모습이 오늘날 우리의 모습 아닙니까? А вот образ учеников мужчин, он не является ли нашим образом? 그런데도 주님께서 제자들을 버리지 않습니다. Но все же Господь не оставил таких учеников. 제자들은 예수님을 버렸을지 몰라도 예수님은 제자들을 버리지 않았습니다. Хотя ученики оставили Иисуса, но Иисус их не оставил. 그리고 그러한 자들에게 사명을 부여합니다. И Он таким дает миссию. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. И Он говорит им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. 11명의 제자들은 이후 자신들의 잘못을 뉘우쳤습니다. И, конечно, они уже признали свою некомпетентность. 자신들을 끝까지 믿어주시며 사명을 맡기신 주님께 감사하며 생명 걸고 복음을 증거합니다. И они благодарили Господа, который признавал их до конца, и ценой своей жизни стали проповедовать Евангелие. 11명의 제자가 도망갔고 버리고 배신했던 제자들이 생명 걸고 예수님을 증거하는 증인의 사명을 감당했습니다. И 11 учеников, которые предали Иисуса, которые не находились на месте Его смерти, страдания, потом уже последующим ценой своей жизни служили Иисусу и проповедовали Евангелие. 11명의 제자 중에 최초의 순교자 야고보는 목에 칼이 잘립니다. И из 칼에 목이 11 잘립니다. 11 учеников одному ученику Якову отрезали голову. 의심 많았던 도마는 인도에까지 복음을 증거하며 톱으로 순교를 당했다고 말합니다. А Фома, который постоянно сомневался, он проповедовал в Индии, и его пилой перепилили. 예수님의 부활이 확신하다는 것은
도망갔던 제자들이 생명 걸고 복음을 증거했다는 거에서 찾을 수 있습니다. И можно посмотреть и прочитать, как 11 учеников, которые предали Иисуса, не находились на месте страданий, воскресения Иисуса Христа, они проповедовали ценою своей жизни. 그래서 오늘날에도 전 세계 복음이 증거되고 있는 것입니다. И поэтому мы видим, что благая весть Евангелия распространилась по всему миру. 여러분 말씀을 정리하겠습니다. Я завершаю проповедь. 예수님을 믿는다는 것은 예수님께서 나를 위하여 십자가에 달려 죽으셨다는 걸 믿는 것입니다. Верить в Иисуса Христа означает верить, что Иисус Христос умер ради меня на кресте. 예수님을 믿는다는 것은 죽은 자 가운데서 예수님이 다시 살아나셨다는 것을 믿는 것입니다. Верить в Иисуса Христа означает верить, что Иисус Христос воскрес. 예수님이 하나님의 아들로서 아무 죄도 없으신 분이 저와 여러분을 위해서 십자가에 죽으셨다는 것을 믿는 것입니다. Это означает еще верить, что Сын Божий безгрешный, Он умер ради меня. 예수님은 다시 살아나셨습니다. А Иисус снова ожил, Он воскрес. 승천하시 하나님 우편보좌에 앉아 계십니다. И Он вознесся на небеса и сейчас пребывает одесную Бога. 반드시 이 땅에 재림하셔서 믿는 자와 믿지 않는 자를 심판하시며 구원하실 분이십니다. И обязательно будет второе пришествие Иисуса Христа, и Он будет судить и живых, и мертвых, верующих, неверующих. 여러분 예수님을 확실히 믿으시기 바랍니다. И благословляю, чтобы мы могли твердо верить в Иисуса. 아멘. Аминь. 그리고 예수님을 증거하는 제자가 되기를 소원합니다. И благословляю, чтобы мы были именно теми учениками, которые будут свидетельствовать воскресшего Иисуса. 더 이상 숨어서 은밀하게 믿지 말고 당당히 드러내놓고 예수님을 믿는 저와 여러분 되기를 소원합니다. Благословляю, чтобы мы не тайно верили в Иисуса Христа, а чтобы могли открыто верить в Господа нашего Иисуса Христа. 또한 제자들에게 죄를 뉘우치게 하고 너희들은 온 세상에서 복음을 증거라고 했던 그 사명을 붙잡고 우리도 그 사명을 감당하는 저와 여러분 되기를 주님의 이름으로 축원합니다. И когда Иисус даже не посмотрел на все, что сделали ученики, дал им миссию, благословляю, чтобы мы также были такими же учениками, как они. 아멘. Аминь. 저는 이제 한국으로 돌아갑니다. Я возвращаюсь в Южную Корею. 여러분들에게 이제 예수의 복음을 마가복음을 통틀어서 드렸습니다. И вы все услышали Евангелие, благую весть об Иисусе Христе через Евангелие от Марка. 이제 예수 그리스도를 증거하는 증인의 사명을 노보 알레산드로스 그 교회 성도들이 감당하시기를 소원합니다. И благословляю, чтобы все святые Новоалександровской церкви могли свидетельствовать жизнь Иисуса Христа. 주님께 향한 변함없는 충성으로 하나님 앞에 온전히 헌신하시기를 소원합니다. Благословляю, чтобы вы были жертвенными и были верными Иисусу Христу до конца. 아멘. Аминь. 기도하겠습니다. Давайте мы помолимся. 하나님 아버지, 여기에 주님의 제자들이 앉아 있습니다. Дорогой Бог Отец, именно здесь, в этом месте, находятся ученики Иисуса. 예수 그리스도께서 나를 위하여 십자가에 못 박혀 죽으셨다는 걸 믿는 제자들입니다. Это ученики, которые верят в то, что Иисус Христос был распят на кресте ради меня. 주님께서 부활하셨다는 것을 믿는 제자들입니다. Это ученики, которые верят в воскресшего Иисуса. 더 이상 숨어서 은밀히 예수님을 믿지 않고 당당하게 예수님을 믿는 자들 되게 해 주옵소서. Господи, помоги, чтобы все святые, они теперь не тайно верили в Иисуса Христа, а чтобы открыто, смело могли верить в Господа нашего. 예수의 복음을 증거하는 사명을 온전히 감당하는 자들 되게 하여 주옵소서. Помоги, чтобы они могли всегда свидетельствовать Иисуса Христа, благую весть Евангелия. 그래서 재림의 주를 맞이할 때 부끄럽 당하지 아니하도록 인도하여 주옵소서. Господи, благослови их, веди их, чтобы во втором пришествии Иисуса Христа им не было стыдно предстать перед Иисусом. 모든 걸 감사하고 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Мы за все Тебя благодарим и молимся во имя Иисуса Христа. 아멘. 우리 다 같이 일어나셔서 찬송가